Тревел-блог юных натуралистов. Мы поехали... Подснежник. Да. Ух ты. Мы поехали на Агурские водопады. Агурские же, да? Да. Да, Агурские водопады. Сегодня крещение, 19 число. Надо же искупаться. А вот мы приехали сюда и знаете, что увидели? Подснежники вылезли. Ну ёб твою мать, Дина. Ну почему так высоко? Она не подразумевает захуяривание в гору. Что? Да, здравствуйте. Сильнее началась гипоксия. Лучше дорогу вот дальше снимать. О, море. Алин, что делаешь? Не снимай! Не снимай, говорю! С хребета Ивгов промежность ЦМТ. Так вот, добрались мы до Орлиных скал. Вот эта красота. Нет, я не юный блогер. Я просто показываю людям, что тут есть. История про то, что здесь как раз и был прикован Прометей, и орлы выклевывали его печень прямо здесь. Именно поэтому скал находится. Наверное. Возможно. Да. Но не точно. Но историки, я так понимаю, до сих пор спорят, где это было место, да? Да. То ли в Сочи, то ли То- в Грузии, то ли в Абхазии. А ты вообще за какое место? Возможно, в Армении. А ты за какое место, чтобы это было? Да похер. Где-то климат, где-то. Штырят. Ядра в гетры. Ядра в ветре. Вот, Гетры в негры. вот и собралась скороговорка. А где выдал-то? В недрах кедра. В недрах кедра? Гетра. Начиналось все с выдры, а закончилось с неграми. Что ты изображаешь? Книжку камень. Какой-то Ладно, сыпу... я могу показать динозавра. Не надо. Подходя к воде, так и хочется сказать: вот он, наш растаявший снег. А вообще, для чего мы сюда пришли? Кое-кто захотел искупаться сегодня. Сегодня же крещение. Типа, вся вода святая, все дела. То есть предложение было просто пойти погулять, а потом оказалось, что мы едем, оказывается, купаться. Вот он, Агурский водопад. Три раза. Что ты на меня издеваешь? О, божечки, какой... Как я подписался на это все, я не знаю. Как-то подписался. Давай, привет! Да, палочка мешает, конечно. Головой давай! Нет, так не считается, с головой надо. В общем, приехали мы на водопад на крещение. И сейчас мы будем делать омовение. Ну все, праздник удался. Так, мы тут гуляем. И что мы тут видим? О, доступное жилье! В Сочи доступное жилье. Что, правда?
Со всеми удобствами? Так вот, подведем итоги. Мы спустились до Огурского водопада, искупались в этот прекрасный день крещения. И сейчас спускаемся в сторону машины по той же тропе. Подниматься оказалось быстрее, чем спускаться. И какие еще итоги можно подвести? Да, отлично. Да. А, еще итог. Вот. Люди, зачем вы вот там строите лэп? Это же чертов металл. Вредитель. Да вообще. Это металл. Это металл.